Hello, dear friends. We are glad to welcome you to the Roundtable, Advanced Technologies, Will They Help Us in a Crisis? Continuing from the conference, Global Crisis, this already affects everyone. Today's burning issues of artificial intelligence, the environmental crisis, and most importantly, the actual causes and consequences of climate change were discussed by scientists, Обсуждали researchers, ученые, professors, исследователи, профессоры, businessmen, and political бизнесмены, figures from all over the world. политические деятели со всего мира. People from more than 180 countries worked together on gathering Конференция одновременно транслировалась в прямом эфире на тысячах платформ и каналов и переводилась синхронно волонтерами на 72 языка. Информация, представленная на конференции, чрезвычайно важна для всех. Именно поэтому мы решили организовать еще одну конференцию «Глобальный кризис. Время правды», которая состоится 4 декабря 2021 года. Мы предоставим еще более подробную информацию об экологическом и климатическом кризисе и губительности потребительского формата нашего общества. Потребительского общества. На этот раз в организации конференции принимают участие еще больше людей, и она также будет синхронно переводиться на еще более количество языков, чтобы еще больше людей узнали правду. И мы с радостью приглашаем всех присоединиться к ней. Большое спасибо, Шон, за представление. Да, мы сейчас проводим с вами круглый стол, который является продолжением конференции, прошедшей в июле, для того, чтобы поднять осведомленность людей. Поэтому мы приглашаем специалистов, экспертов из различных областей, которые предоставляют свое профессиональное видение, анализ и делятся своими впечатлениями от конференции. Сегодня мы хотели бы поговорить о темах, которые были подняты на конференции. Это 4-я индустриальная революция, технологическая безработица, разработка искусственного интеллекта в потребительском формате общества, климатический кризис и вызовы, которые мы уже с вами переживаем. Сегодня у нас очень особые гости. Хочу представить вам Армана Букеева, участник проекта «Созидательное общество» из Казахстана, Анна Вернер, водитель из Соединенных Штатов Америки, доктор Ринат Ахмедзакиров, радиолог из Казахстана, и Радован Доброводский, менеджер проектов, инженер, эксперт автомобильной промышленности из Австрии. Добро пожаловать. Благодарю, Габика. Прежде чем мы перейдем дальше, я бы хотел предложить вам посмотреть небольшое видео из конференции. Современная цивилизация вступила в стадию нестабильности и глобальных кризисов. Будущее уже наступило. Возможности искусственного интеллекта огромны. Он действительно создает большие возможности. У нас будет интеллект человеческого уровня, который сможет решать проблемы, и он появится довольно скоро. А в обществе потребления, в котором мы живем сегодня, это оставит нас без работы. Здравствуйте, вы уволены. Каждый владелец какой-либо из корпораций будет создавать ряд машин, наполнять это искусственным интеллектом, и человек в такой цепи просто станет ненужным. Миллионы людей по всему миру уже стали климатическими беженцами. Сила катаклизмов нарастает в прогрессии. Их частота увеличивается с каждым днем. Что мы здесь видим? Красным цветом представлены показатели определенных характеристик планеты, того, что осталось. И мы видим, что во многих случаях утрачено более 60, 50, 70% той или иной экосистемы или вида. Мы просто поедаем свою планету. Может, пришло время осознать свою ответственность и решать проблемы вместе? Каждый день на планете происходят внезапные, масштабные стихийные бедствия. Остается все меньше безопасных мест. Скоро все будут голодными, боссами
и голыми из-за потребительства. Мы поколение, которым придется пройти через это. Либо мы сможем всему этому противостоять, либо все закончится вместе с нами. Данная конференция организована волонтерами из более 180 стран мира на платформе международного общественного движения «АЛЛАТРА». Этот эфир транслируется на миллионы, на тысячи различных платформ. И благодаря вам, людям со всего мира, важность этого мероприятия распространяется во всем мире и переводится на 72 языка, включая язык жестов. В созидательном обществе главной ценностью является человеческая жизнь, ваша жизнь, жизнь ваших детей, ваших близких. Только вместе мы можем найти решение проблем. И мы хотим мира и счастья. И вместе мы можем создать этот мир. Все верно. Вместе мы действительно можем сделать огромный прорыв. Anna, and can you please tell us about your impressions about the conference? Анна, можете поделиться своими впечатлениями о конференции? Большое спасибо. Я очень рада быть с вами сегодня на круглом столе. И да, я очень была впечатлена информацией, которая была озвучена на конференции «Глобальный кризис». Это уже касается каждого. Все вопросы просто касались нашей жизни. И что бы я хотела сказать, да, я водитель грузовика, работаю в таком образе в США. И уже вы знаете, то, что информация прозвучала, что на конференции, что вскоре даже вождение, да, машин будет автоматизировано полностью. И даже просто несколько лет назад не могла такого себе представить, потому что развитие транспортной компании настолько развивалось, а сегодня эта конференция просто открыла глаза на многие проблемы, и я считаю, что каждому человеку просто необходимо посмотреть эту конференцию. И, возможно, да, кто-то будет смотреть эту конференцию частями или полностью, но это стоит того. Спасибо. And Radovan, could you give us your impressions of the conference? И, Радован, вы могли бы поделиться и вашими впечатлениями конференции? Ну что ж, да, конференция была действительно такой, какой я ожидал, какой она будет. Это огромное, грандиозное событие, которое на самом деле дало нам понимание полной картины тех событий, которые происходят вокруг нас. То есть для меня, как специалиста, который является и менеджером проектов, и специалистом по операционному дизайну, который вовлечен как раз во внедрение производства с нуля и внедрение технологий и инструментов, различных инструментов производства, как называемая индустриальная революция 4.0 или промышленность 4.0. Я действительно видел первые еще поколения автомобилей, которое выпускалось, в очереди было около, производство было задействовано на конвейере около 40 человек. А после создания новой линии, нового поколения, работать будет всего 8 человек. И исходя из моего опыта, образование на таком уровне не предлагает никакого повышения квалификации или изменения, в принципе,
квалификации той, которая есть у людей. Поэтому сейчас есть, например, сварка или операции, которые совершаются в производстве, они совершаются роботами в цехах. И это на самом деле развивается гораздо быстрее, чем мы ожидали. Я никогда бы не догадался, что настолько быстро это будет развиваться, так как это происходит сейчас. Вот такое у меня впечатление. Большое спасибо, Радован, за ваше впечатление. Сейчас хотел бы передать слово Ренату. Ренат, пожалуйста, расскажите, какие у вас впечатления от конференции 24 июля с точки зрения доктора медицины? Было ли что-то интересное для вас на конференции? Здравствуйте, дорогие друзья. Прежде всего, большое спасибо за приглашение. Для меня большая честь говорить на эту тему. После просмотра конференции «Глобальный кризис» — это уже касается каждого. Ни один человек не может оставаться равнодушным. Она дала абсолютно четкое понимание, что мир меняется. Таким, как мы знали его вчера, завтра он уже не будет. На конференции обсуждались темы, которые касаются всего человечества. Искусственный интеллект, климат, экология. И очень важным моментом является то, что все это сделали доступным обычные люди. Волонтеры из 180 стран мира, и конференция синхронно переводилась на 72 языка мира, 72 языка, включая сурдоперевод. Такого еще не было в мировой практике. Это какая же забота о всех людях? Ведь практически каждый человек на нашей планете имел возможность присоединиться к просмотру этой глобальной конференции и получить столь необходимую информацию, и дальнейшее ее распространение очень важно. Ведь на конференции говорили о правде, о той правде, которая умышленно скрывается. Ведь если она будет достоянием всех людей, то люди выбором своим изменят мир. Эта глобальная конференция открывает глаза на очень многое. И значение этой конференции сложно переоценить. Спасибо. Thank you, Renat. And Arman, would you like to Спасибо, share Ренат. your... И Арман, возможно, вы хотели бы тоже поделиться своими впечатлениями конференции. Здравствуйте, друзья. Участие в конференции, прошедшей 24 июля, в качестве спикера для меня было большой честью быть причастным к такому значимому историческому событию, которое транслировалось, как уже сказали многие, на более чем 108 стран мира смотрели и переводилось на 72 языка, и это очень ответственно. И я очень благодарю за оказанное мне доверие. На этой конференции поднимались жизненно важные темы для всего человечества. И это искусственный интеллект и безработные, экологический кризис, климатический кризис. Все эти темы широко и всесторонне раскрывались ведущими специалистами, учеными. И спикеры были со всего мира. Это огромный пласт информации, труд большого количества замечательных людей, благодаря которым состоялась эта грандиозная конференция. Это волонтеры Международного общественного движения «АЛЛАТРА», которые тратили свое время, свои средства, не спали ночами в поисках этой информации, брали интервью, монтировали, готовили трансляции, синхронно переводили. И, конечно же, все те, кто приложил максимум сил на то, чтобы как можно большее количество людей узнало об этой уникальной конференции и могли ее посмотреть. Всем вам, друзья, я хочу выразить огромную благодарность. Я восхищаюсь вашей душевной чистотой, ведь вы бескорыстны в своих стремлениях и действуете с любовью во благо всего человечества. Спасибо вам, друзья. То, что было мной услышано на конференции, шокирует. Наша планета гибнет, и это происходит сейчас. Ведь сегодня
в потребительском формате, в котором мы существуем, жажда наживы настолько доминирует, что люди потеряли человеческий облик. Хищническая добыча ископаемых. В мусорную свалку превратили всю планету. Ее еще сотрясают землетрясения. Извержения вулканов увеличиваются с каждым днем. Волны и цунами накрывают города. И все эти катаклизмы, они не разрозненные. И это не единичный случай, как может показаться на первый взгляд. Чтобы увидеть всю картину происходящего, нужно смотреть на ситуацию целостно. Хотя не заметить то, что происходит сейчас на планете, сложно. И прошедшая конференция показала всю серьезность данной ситуации. Все эти процессы, которые происходили на нашей планете, они цикличны. И все они синхронизировались. И если мы ничего не сделаем, то, скорее всего, наша цветущая, прекрасная планета погибнет. И вместе с ней погибнем и мы сами. Да, мы действительно стоим на краю обрыва. И хотелось бы, чтобы мы все взяли за руки и, развернувшись, пошли в другую сторону. Они пытались броситься вниз. Мы должны предпринять все от нас зависящее, чтобы не случилось этой беды. И потому нам нужно в первую очередь проинформировать всех жителей нашей планеты о том, что происходит. Потому что только вместе мы можем все изменить. Настало время делать выбор. И от выбора каждого из нас зависит, будет ли будущее у нас и наших потомков. Миллионы людей по всему миру уже стали климатическими беженцами. Это реальность, в которой мы живем. Спасибо, друзья. Thank you so much, Arman, for your words. And yes, situation is really serious. Большое спасибо, Арман, за ваши слова. Действительно, ситуация очень серьезная. Единственный выход, единственное решение для нас — это объединиться и создать созидательное общество. Также спасибо всем спикерам за то, что поделились своими впечатлениями. Сейчас, как мы объявляли, у нас будет одна из тем — это внедрение и развитие ведущих технологий. Сейчас предлагаем посмотреть небольшое видео о технологии искусственного интеллекта. Оно покажет, насколько глубоко эта технология уже внедрена в разных сферах нашей жизни. Добро пожаловать в будущее! Уже сегодня искусственный интеллект смог синтезировать новый антибиотик, способный убивать бактерии, устойчивые к ранее известным препаратам. Полностью роботизированная сеть Экоферм Acres Farms 80 под управлением нейросетей произвела в 300 раз больше продуктов, затрачивая на 97% меньше воды, чем обычная. А автопилоты со встроенным искусственным интеллектом смогли вдвое уменьшить аварийность на дорогах. Да, искусственный интеллект уже можно встретить везде. Ведь польза от его внедрения просто колоссальна. Действия, которые раньше занимали часы, теперь можно выполнить за несколько секунд. Так, виртуальные помощники Siri, Alisa и Google Assistant, основанные на искусственном интеллекте, найдут необходимый вам товар в виртуальном магазине и проведут оплату. А автономный робот-курьер, такой как Digit, обойдет все препятствия, но доставит вашу посылку в сохранности. Однако, если вы еще не определились с тем, что вам нужно, нейросети способны прогнозировать ваши потребности и наперед давать самые выгодные рекомендации. Окружая вас опекой и вниманием, искусственный интеллект позаботился и о сохранности вашего здоровья. Умное зеркало в ванной комнате, используя алгоритмы распознавания образов и визуальной диагностики, даст рекомендации по приему необходимых витаминов и физических упражнений, а также сделает все, чтобы улучшить вам настроение. Тысячи приложений и датчиков созданы для того, чтобы держать под контролем пульс, состояние сосудов, крови и давление.
Они способны на ранних стадиях диагностировать множество опасных болезней и заранее сообщить о необходимости посетить доктора. Могут предотвратить инфаркт, онкологию и другие опасные заболевания. Так, IBM выпустила приложение для онкологов. Система содержит 600 тысяч медицинских заключений и 2 миллиона страниц из медицинских журналов. На основе этой информации искусственный интеллект выдает эффективные рекомендации по проведению дополнительных анализов или плана лечения, повышая точность постановки диагноза на 40% и вдвое сокращая стоимость медобслуживания. Но это лишь малая доля того, на что он способен. Нанороботы под управлением нейросетей могут диагностировать заболевания и доставлять лекарства непосредственно в поврежденные ткани. Следующий шаг – перестраивание организма на молекулярном уровне с целью полного исцеления, вплоть до восстановления потерянных конечностей. А что насчет банальных бытовых вопросов? Специально для любителей беззаботной жизни компания Samsung создала бота Bot Handy со встроенным искусственным интеллектом, способного собирать в доме белье, загружать посудомоечную машину, накрывать на стол, наливать и переносить напитки. В то же время умные охранные системы позволяют блокировать доступ к дому при обнаружении подозрительной активности, автономно оповещать службы экстренной помощи и предотвращать кражи. Но и это еще не все. Искусственный интеллект показывает выдающиеся успехи даже в творческих сферах. Он создает картины, музыку, фильмы и даже литературные произведения. Так, искусственный интеллект GPT-2 написал свою первую пьесу, причем ему удалось создать нечто похожее на футуристического маленького принца. А разработка Jukebox от компании OpenAI пишет музыку со осмысленными текстами и вокалом. Любителям же поэзии инструмент от Google Verse by Verse поможет создать восхитительные стихотворения. Но искусственный интеллект способен и на более серьезную работу. Например, оцифровку всех библиотек и архивов с возможностью доступа к ним 24 часа в сутки, 7 дней в неделю из любой точки мира. Кроме того, он умеет распознавать голоса и тексты на разных языках с переводом на любой другой язык, а также обучать людей рисовать, сочинять музыку и даже программировать. Какой бы сферы мы ни коснулись, искусственный интеллект везде готов предложить нам свою цифровую руку помощи, причем даже в юридических вопросах. Виртуальный юрист Do Not Pay за первые 2 года работы выиграл более 160 тысяч дел, затрачивая не более 2 минут на каждое, существенно экономя время, а также средства своих клиентов. И возможности искусственного интеллекта только растут. На японской робототехнической фабрике Fanuc сотни роботов самостоятельно строят других роботов и уже не нуждаются в помощи человека. По миру существует десятки тысяч производств, на которых участие человека практически не требуется, так как основную работу выполняют машины. Возможно, впервые мы сможем освободиться от тяжелого и рутинного труда. Но все это только малая часть достижений, которые уже привнес искусственный интеллект в нашу жизнь и привнесет в ближайшее время, так как темп его развития близок к экспоненциальному. А это значит, каждую минуту технологии становятся все совершеннее. Можно только представить, какое прекрасное будущее нас ждет. Главное, чтобы это будущее наступило. Wow. I've personally myself would love that home robot. На самом Or деле, maybe even the smart mirror. я бы тоже для себя купил робота или какой-то такой девайс. Действительно, роботы могут очень сильно продвинуть развитие человечества.
Мы очень сильно продвинулись от охотников-собирателей до разработки роботов для выполнения самых простых и самых сложных задач. Поэтому они могут уже создавать новые лекарства, производить мониторинг окружающей среды и управлять целыми производствами. То есть единственный вопрос осталось для человека в этом сценарии. Как вы можете увидеть сейчас, очень много людей могут потерять работу в связи с внедрением роботизации, искусственного интеллекта в производство и так далее, других сфер жизни. Поэтому на данный момент искусственный интеллект уже находится в процессе производства, доставки, где полностью включается, в принципе, присутствие и необходимость в людях. Поэтому в чем плюсы и минусы четвертой промышленной революции? Какие условия должны быть созданы, чтобы искусственный интеллект и технологии служили человечеству, обществу, а не заменяли нас? Спасибо за вопрос. Отвечу я на это так. То, что касается промышленной революции 4.0, все процессы, которые связаны с производством, например, автомобилестроения, практически на первом месте вот возьмем Ford, да? То есть в 1930 году он изобрел свой первый конвейер, конвейерное ленту, которая на самом деле фактически дала возможность в этой отрасли стандартизировать работу людей. Это означает, что на самом деле вы можете заменить человека, который работает на конвейере, не теряя, собственно, вот этого ноу-хау, да, то есть технологии производства. И это было лучшим внедрением в отрасли по стандартизации, и затем Toyota ее довел до совершенства. Они использовали принцип One Touch, One Motion, то есть одно касание, одно движение. И цель всего этого была в том, чтобы полностью автоматизировать процессы производства, чтобы в одну минуту создавать сотни и сотни запчастей. И разные роботы, где разные роботы занимаются производством отдельных запчастей, транспортировка этих частей, затем отдается это все в кузовный цех и так далее, так далее. Да? То есть некоторые конвейеры где-то длиной 500 метров, но там работает всего 4 человека. То есть, таким образом, единственное, в чем сейчас еще пока работают люди, это сборочная линия. Потому что на самом деле сейчас много деталей, которые находятся в разном стационарном положении, и их, в принципе, могут делать, добавлять человек. Поэтому если мы взглянем на роботов как к такому футуристическому событию, которое произойдет в ближайшее время, то уже сейчас в сборочных конвейерных линиях работают роботы. То есть, в принципе, сейчас уже меняются люди даже и в этом. То есть вы не представляете, насколько сейчас это быстро происходит. Я имею в виду замещение людей роботами и внедрение таких технологий. Также можем рассмотреть вопрос о внедрении экзоскелетов для увеличения производительности. Примерно на 30% увеличится производительность человека. То есть целых 30%. Это рост производительности человека, который работает на том же конвейере с использованием экзоскелета. То есть целая треть.
И, в принципе, это означает, что практически треть людей в связи с этим уже потеряют работу. И уже объявили об этом, что Tesla будет создан так называемый Tesla-бот, который как раз и будет участвовать в этой производственной конвейерной линии. Они сообщают о том, что в следующем году они уже создадут прототип этого робота. И, по моему опыту, еще через 2 года уже эти роботы будут, в принципе, стоять на конвейерах, необходимую работу. Так что, если мы посмотрим на это как бы с положительной стороны, то это хорошее изменение, потому что нам не нужно будет заниматься, скажем так, тяжелой работой. И экономика, в экономику будут внедрены роботы. Но что все-таки насчет вот этих людей, да, которые потеряют работу? В потребительском формате общества это означает, что это действительно не очень хорошо для этих людей, для их семей, потому что фактически эти люди окажутся на улице, то есть без средств существования, потому что технология и индустриализация 4.0 и автоматизация производств очень быстро внедряются. А вот в созидательном обществе, где это будет означать, что для человека будет намного больше освобождаться времени, которое он может использовать для развития самого себя, для раскрытия своего потенциала, для раскрытия потенциала в тех задачах, которые действительно будут благо. И еще кое-что я хотел бы добавить. Многие люди, если рассмотрят на среду, в которой они работают, то многие работодатели действительно вкладывают средства в процесс автоматизации. И есть так называемая low-cost автоматизация, то есть автоматизация низких издержек, которая означает, что не только технология эволюционирует, да, то есть развивается, но это означает также, что происходит удешевление всех затрат. И вы не представляете, насколько, в принципе, это означает, то есть насколько человек будет заменен роботами. Спасибо. Большое спасибо вам, Радован, что поделились. Это очень интересно. Оказывается, что действительно 2/3 людей могут очень скоро поменять работу из-за того, что автоматизируются производственные линии. В потребительском формате это на самом деле пугает. Единственный выход поэтому — это создать созидательное общество. Сейчас я хотела бы передать слово Ренату. Ренат, мы знаем, что вы также хотели поделиться информацией по поводу технологий. Почему развитие технологий настолько важно на данный момент? И какая противоположная сторона внедрения технологий в потребительском формате общества? Спасибо большое за слово. В настоящее время в мире наблюдается колоссальный технический прорыв. Технологии, технологическое развитие, технологии, искусственный интеллект усиленными темпами входят в нашу жизнь. Они помогают, упрощают ее, безусловно, делают ее комфортнее. Ежедневно нейросети выигрывают конкурентную борьбу и заменяют миллионы людей во всех профессиях, и в ближайшем будущем не будет такой профессии, где человек может быть эффективнее искусственного интеллекта, которому надо отдать должное, его возможности огромны. Он уже создает лекарственные препараты, управляет транспортными средствами, способен управлять производством, строит логистические маршруты, осуществляет синтез новых материалов и многое другое. Производство с использованием роботов обходится дешевле, чем с помощью людей. Нейронные сети точны, не устают, не болеют, не требуют оплаты труда. И польза от внедрения искусственного интеллекта просто колоссальна. Но важным моментом является формат общества, в котором будет использован искусственный интеллект. В том формате, в котором
Мы живем сейчас в потребительском формате. Все чаще роботизация замещает человеческие рабочие места и приводит к технологической безработице. Те же самые технологии, которые призваны упрощать нашу жизнь, приводят к потере работы, а следовательно и средств к существованию. Уже сейчас строятся фабрики и заводы, где люди уже не получают рабочих мест. Чем новее производственная линия, как уже говорилось, тем меньше людей на ней работает. Что раньше делал человек, теперь делает робот. В потребительском формате общество нужно за все платить. Кто будет содержать людей, чью работу теперь выполняют машины? Если мы не изменим формат общества с потребительского на созидательный, то очень скоро миллиарды людей останутся без средств к существованию и будут вынуждены бороться за выживание. И если в потребительском формате общества главной ценностью являются деньги, то в созидательном обществе главной ценностью является жизнь человека, каждого человека. Необходимо в кратчайшие сроки изменить формат общества. В потребительском формате общества как бы определенный руководитель не стремился бы оставить людей на рабочих местах, это будет невозможным, так как если конкуренты внедрят автоматизацию, то ему придется сделать то же самое, так как машины-роботы будут делать лучше людей и труд их дешевле. А иначе ему, такому руководителю, придется выйти из бизнеса. Важность искусственного интеллекта трудно переоценить, но он всего лишь инструмент. Важно, чтобы он работал с максимальной отдачей, но это возможно только в созидательном формате общества. Ведь главной целью потребительского формата общества это являются деньги, а в созидательном обществе это человеческая жизнь. И в этом разница вектора использования любого инструмента, в данном случае искусственного интеллекта. Спасибо большое. Thank you, Renat. I totally agree. Благодарю, Ренат. Абсолютно согласен с вами. Похоже, что уже сейчас происходит действительно замещение людей роботами для того, чтобы увеличить производительность, уменьшить издержки. Так как поскольку мы судили, в нашем обществе уже развитый технологически, да, вот и развитие предстоит в будущем, но это возможно только при созидательном формате общества. И действительно, там в созидательном обществе у людей будет возможность получать безусловный базовый доход и оплачивать еду и, например, тот же крышу над головой. Но, Анна, можете ли поделиться, какова ситуация, климатическая ситуация в вашем регионе? Насколько люди проинформированы о том, что происходит, и приходится ли им сталкиваться с климатическими событиями неожиданно для себя? Шон, большое спасибо, что предоставили мне слово. Как водитель-дальнобойщик я очень много путешествую на грузовике по Соединенным Штатам в течение последних 5 лет, и я действительно наблюдала много ненормальных, аномальных явлений погоды, начиная с 17-го. Например, в 2017 году был снегопад в мае. Я была очень удивлена, чтобы снег вообще падал на зеленые поля. И был довольно большой уровень снега, и был мороз. Это на тот момент очень многие люди застряли в пробках. Это было в штате Колорадо, Вайоминг. Несколько лет после этого у нас был снегопад в Колорадо и в горах Рокки, поэтому это было в июне. Люди поехали на лыжи вместо того, чтобы наслаждаться летней погодой. То есть в большинстве случаев, как правило, за 2-3 дня штормы, снежные штормы предсказываются прогнозом, чтобы люди могли как-то к этому подготовиться, ведь это влияет очень сильно на жизнь людей. Люди в Соединенных Штатах вообще не знают многие, как ездить в таких погодных условиях. Также я наблюдала, как в Айове и в Небраске в 2019 году было наводнение, очень сильное наводнение. И я упоминаю вот только то, что известно с новостей, широко освещается. И на самом деле эти события, они пугающие, потому что, вот, например, при наводнении людей вообще не было времени покинуть дома и как-то подготовиться
Люди потеряли, конечно, и свои урожаи, и потеряли все. Наводнение закрыло на месяц дороги. То есть в течение месяца весь транспорт вынужден был переезжать через соседний штат, через Канзас-Сити, а потом возвращаться на эту трассу в другом месте. Также последнее событие, с которым я сама столкнулась буквально в прошлом году, в 2020 был снегопад в штате Техас. Знаете, Техас, климат Техаса — это очень теплый климат, и там инфраструктура вообще не готова для морозов. Тысячи людей, тысячи потеряли электричество в домах, остались полностью без обогрева, потому что все на электричестве. Был мороз, и можете себе представить, что у вас холод, мороз, но у вас абсолютно нечем обогреться. Влияло негативно на очень многих людей. Я хотела сказать, что эти все события происходят неожиданно. Под наводнение никто не может подготовиться. Также, например, были пожары в Колорадо, я тоже это наблюдала. Несколько часов, если пожар начинается где-то, у людей просто буквально несколько минут для того, чтобы эвакуироваться, потому что пожары распространяются крайне быстро. Что меня впечатляет во всех этих событиях, которые я наблюдала, если посмотреть в средствах массовой информации, все, что там пишется, это, как правило, сколько финансовых потерь и убытков принесли эти события. Но никогда никто не говорит о том, что произошло с этими людьми после таких катастроф. Как видите, вот в Техасе, например, был такой яркий пример. Моя подруга делилась информацией, что им повезло, и у них электричество было, поэтому они приглашали людей, у которых не было электричества, чтобы они останавливались в их доме, немножко переждали, погрелись, пока немножко потеплеет в их домах после того, как восстановится электропитание. Это такой вдохновляющий пример взаимопомощи. Я считаю, что в текущей ситуации нам нужно распространять человечность, сострадание и помощь, взаимопомощь. Вот так, как люди в Техасе помогали друг другу переживать через трудные времена. В созидательном обществе, по моему мнению, это, конечно, созидательное общество — это как раз тот выход, который нам всем нужен, потому что в созидательном обществе все люди относятся друг к другу с уважением, и тогда все облегчается. Например, если мне нужно куда-то поехать, я знаю, что я получу там помощь. И опять-таки, если кто-то вынужден будет приехать ко мне, то он сможет остановиться у меня. Я приму гостей и буду уважительно к ним относиться с состраданием и взаимопомощью. То, что происходит с климатом, к сожалению, абсолютно непредсказуемо, но современные технологии, на мой взгляд, помогут нам прогнозировать климатические события более точно и будут давать людям время на эвакуацию. Спасибо большое. Спасибо, Анна, за то, что поделились. Очень интересная информация и очень вдохновляющие истории о женщине из Техаса, которая помогала другим людям и пускала их в свой дом погреться. Это как раз те примеры, которые нам нужны, примеры доброты, человечности, взаимоуважения. Это, собственно, те примеры, которые показывают, как нормальные люди должны себя вести. И только это нам поможет пережить те серьезные климатические изменения, которые уже начинаются. И на самом деле серьезная ситуация. Мы это видим не только со слов Анны, но даже и в новостях, и у себя за окном. Мы сталкиваемся с тем, как человечество, что ужасно. И уже много таких катастроф, которые происходят, они влияют не только на одну отдельную страну или нацию, но на весь мир в целом. И никто из нас на сегодняшний день не в безопасности.
И независимо от того, мы просто рабочие или менеджеры, и кто мы не уверены в своем завтрашнем дне, в том, что мы и наши дети будут иметь возможность жить нормальной жизнью, потому что когда происходят климатические катастрофы, вот что вы делаете? Что вы сможете дать деньги урагану, чтобы он не снес ваш дом? Мы ведь все понимаем, что это глупости. Мы понимаем, что нам нужно преодолеть эти трудности вместе. Вот как Анна говорила в своих примерах, мы просто должны друг другу помогать. Арман, сейчас хотим передать слово вам и задать вам вопрос, насколько вредно человеку быть скептическим в отношении таких событий или же безразличным? Спасибо. У нас практически не осталось времени. И это не какая-то там страшилка, как многие думают и говорят. Потому что у них светит солнышко, прекрасная погода, идут утром на работу. Непонимание всей серьезности ситуации — вот что делает людей такими беззаботными и невежественными по отношению к проблемам, с которыми мы сталкиваемся. И они не хотят понять, что совсем немного времени у нас осталось. И скоро этого всего не будет, и мы окажемся без работы, без воздуха, в климатической катастрофе и войнах. Мы будем, подобно зверям, бороться за выживание, за глоток воды и кусок хлеба. А когда начинаешь объяснять о том, что происходит прямо сейчас и к чему это может привести в скором будущем, в ответ слышен смех. А некоторые так называемые диванные критики также вообще троллят эту информацию, даже не проверив ее, а ведь от знания этой информации зависит жизнь многих миллионов людей, среди которых могут оказаться и ваши близкие и родные вам люди. Этого понять я не могу. Столько доказательств, фактов о том, что сейчас происходит с нашей планетой. Мы должны понимать, что сегодня каждый человек ценен, даже те, кто смеется и троллит, потому что нас почти 8 миллиардов. Как говорили многие докладчики, мы все вместе образуем эгрегор. Это наш общий потенциал. Чем больше людей, тем больше общей энергии. И глобальные изменения, которые казались невозможными, когда нас было 7 миллиардов, сегодня вполне возможно. Да? Нам нужно донести до каждого человека на Земле информацию о надвигающихся катаклизмах. И, конечно, нужно, чтобы они как можно большему количеству людей это дошло. И увидев конференцию, которая была 24 июля, там наглядно с цифрами, с фактами, с выступлениями специалистов в этих областях науки объяснено. Кто сомневается, может сам все, что там показано и сказано, проверить. Пора всем жителям Земли проснуться. Ведь наш общий дом рушится. Отбросить в сторону все разногласия и начать наводить порядок мирным путем. Объединившись все вместе, мы можем спасти наш дом и жить в нем как одна большая семья. В обществе созидания. Спасибо. Thank you so much, Arman. Большое спасибо, Арман. Ренат, а можете вы тоже поделиться своим мнением о необходимости объединения людей? После просмотра конференции «Глобальный кризис» это уже касается каждого. Становится очевидным необходимость построения созидательного общества. В том формате общества, в котором мы живем сейчас, в потребительском формате, потеря работы подавляющим большинством людей вследствие внедрения технологий искусственного интеллекта, нейросетей приведет к глобальному экономическому кризису, отсутствию средств к существованию многих людей, возможно, вооруженным конфликтом за еду или одежду. Хотим ли мы этого? Красной нитью в конференции проходило то, что только в созидательном обществе технологии будут служить обществу и быть направлены на благо именно всего человечества.
Спикеры говорили о единении всех людей, независимо от нации и мировоззрения, что в каждом из нас живет единый дух, что мир во всем мире создается не политиками или учеными, а каждым из нас, о выборе каждого. И если изменимся мы, то изменится и мир. Если взять по аналогии с нашим организмом, то каждый орган, каждая клеточка нашего организма делится тем, что у нее есть, с другими клеточками. То есть клетки головного мозга не конкурируют с клеточками селезенки. А перед тем, как возникнуть какой-то недостаточности в той или иной системе, организм пытается нивелировать последствия определенных изменений. Но иногда в нашем организме возникает раковая опухоль. В чем ее особенность? Она не думает о других. Она потребляет до бесконечности. Она забирает у организма все, что необходимо для нее, является ловушкой для глюкозы, витаминов. Вот так живем мы сейчас, не думая о нашей планете, не думая об ее экосистеме. Мы потребляем и уничтожаем нашу планету. Мир между людьми, проявление человеческих качеств, уважение в обществе, отказ от войны — это уже позволит убрать в обществе такое явление, как бедность, когда нам не нужны огромные траты на военные действия, борьбу друг с другом, создание вооружения. Конференция со стопроцентной убедительностью показала то, что только созидательный формат общества может гарантировать сохранение нашей цивилизации в будущем. На конференции был показан фрагмент передачи «Будущее — это касается каждого», где Игорь Михайлович Данилов говорит о выборе каждого человека в настоящее время, когда человечество находится в точке бифуркации выбора, который определит судьбу всего человечества. На конференции была озвучена правда. Правда о том, что нас ждет. Правда о цикличности, космических циклах. И вот пришел черед завершения очередного 12-тысячелетнего цикла, к которому мы, как единая цивилизация, должны были быть готовы. Но, увы, про это СМИ молчат, не дают людям информации о том, что пройдет еще совсем немного времени, и наш мир изменится. Настанут очень тяжелые времена для всего человечества, когда не будет земли, еды, одежды. Единственным выходом для человечества сейчас является построение созидательного общества. Очень важно, чтобы человечество утвердило базовые и единые ценности, во главе которых стоит жизнь человека. Таким образом, все технологии будут служить во благо людей, и мы, все человечество, объединившись, сможем пережить надвигающиеся катаклизмы и справиться с любыми вызовами, но только если мы будем едины. Благодарю. Thank you, Renat. Absolutely. Ренат, совершенно верно. Это очень важно нам всем объединиться. И, как мы уже говорили, объединение в созидательном обществе — это единственный способ, каким мы можем противостоять тем проблемам, с которыми столкнемся именно с климатической точки зрения. И также, насколько важно людям все-таки узнать о тем, жизненно важно на самом деле, на тех проблемах человечества, с которым придется столкнуться, и насколько важно информировать их. Спасибо, Шон. Да, действительно, это даже трудно выразить, насколько это важно. Объединение — это единственный способ, как мы можем, люди, помочь друг другу в климатических катастрофах, пройти через все трудности перехода, все, что связано с развитием технологий, искусственного интеллекта, и как это вообще можно сделать без лучшим подходом друг к другу, чтобы только помочь друг другу, а не навредить. Это крайне важно для нас, для всех, передавать сейчас информацию, говорить со всеми друзьями, с семьями, говорить даже, знаете, иногда с людьми, которые вроде бы не хотят об этом слышать, но вот вы делитесь, вы становитесь позитивным примером, и тогда люди тянутся, потому что мы уже знаем эту информацию, мы провели довольно много исследований, собрали много данных. Если вы делитесь информацией от души, то люди слушают по-другому, человечески.
просто с такими подходом человеческим, с позиции наивысших человеческих ценностей. Созидательное общество дает много ответов на все вопросы. 8 основ созидательного общества, среди них первое — это жизнь человека. И я считаю, что люди могут объединиться и быть друг для друга положительным примером. Давайте будем примером друг для друга. Спасибо. Спасибо, Анна, за такие чудесные слова. Сейчас я хочу передать слово Радавану. Какой, на ваш взгляд, самый лучший способ распространения информации о созидательном обществе как единственном пути выхода из кризиса? Ведь мы знаем, что это единственный выход. Пожалуйста, поделитесь своим личным опытом использования социальных сетей, Фейсбука и других. Спасибо. Да, спасибо большое за вопрос. На самом деле это замечательный инструмент, я бы сказал, для того, чтобы дотянуться до каждого человека вокруг нас, именно в таком вот в коммуникации, в общении. У каждого из нас есть смартфон, даже у бабушек, да, у старушек есть смартфоны. И не используют старые телефоны, поэтому у каждого на самом деле есть шанс распространить информацию о созидательном обществе. И на самом деле не так уж это и сложно. Единственное, что нужно преодолеть, единственное препятствие, которое нужно преодолеть, это в голове, в уме. Потому что людям вроде как не свойственно сейчас сотрудничать. То есть мы же в такое время сейчас живем. И я бы сказал, что с 1930 года многие люди считали, что сотрудничество, ну скажем так, оно было помещено в коробку, ограничено тем лишь, что выгодно вам. И, в принципе, вам не было особого дела, людям не было особого дела до других. И это проблема нашего времени. Поэтому мы должны совершенствоваться, самосовершенствоваться. И это означает, что нужно смотреть на людей именно с позиции сотрудничества, что это наши партнеры, это наши друзья. И таким образом это те, кто может с нами совместно делать что-то, то есть не только коммуницировать, но и действовать. Поэтому мой первый опыт состоял в том, что когда я начал рассказывать о созидательном обществе в социальных сетях, люди стали, скажем так, не лично, но каким-то образом маскировались под телефоном. И в связи с тем, что не было вот такого личного контакта, да, вот когда мы сидим и общаемся с глазу на глаз. Поэтому люди порой пишут и говорят то, что обычно, скажем так, не говорят в глаза. И это то, что я уже понимаю, то, что уже о чем я думаю, когда общаюсь с людьми в социальных сетях. То есть правильным образом реагировать или же не реагировать на их слова, то есть подбирать правильные слова и так далее. Это не то, чтобы, скажем так, по-настоящему. Потому что когда я встречаю человека, я понимаю, что мы бы не общались вот именно таким образом. Поэтому это может быть одна из проблем социальных сетей, но с другой стороны, это не обязательно это, скажем, правила игры мне принимать, потому что понимаю, что за этими словами стоит человек, другой человек, который на самом деле
в глубине души он действительно хочет стремиться, да, вот именно развиваться как человек, развивать свой потенциал, человеческий потенциал, внутренний потенциал. И это тот опыт, который я проношу сейчас и которым я хотел поделиться с вами. Спасибо, Радован. Arman, and I also want to ask you, as we know the change of the format of our society from a consumer. Для того, чтобы изменить формат нашего общества от потребительского к созидательному, зависит на самом деле от каждого из нас. Насколько важно в действительности информировать всех людей в мире и вдохновлять их на действия. Есть только один вариант решения нашей общей проблемы. Это построение созидательного общества. Потому что в созидательном обществе наивысшая ценность — это жизнь человека. Созидательное общество исключает концепцию власти и создает условия для изменения самого формата взаимоотношения, а следовательно, создает условия для того, чтобы мы смогли изменить грядущее. Весь технический прогресс начинает служить всем людям на Земле. Как результат, исчезает хищническое уничтожение ресурсов Земли. Появляются технологии, позволяющие минимизировать все риски и все беды. Поэтому сегодня так важно нам всем объединиться. И каждый человек, который действительно хочет сделать добро всему человечеству, должен сделать максимум от него зависящее для построения созидательного общества. Благодарю вас. And dear guests, we want to sincerely thank you for your participation in today's roundtable. Уважаемые зрители и уважаемые гости, мы хотим искренне поблагодарить вас за участие в сегодняшнем круглом столе, за обмен опытом, а также за поддержку созидательного общества. Ваш вклад очень ценен, поэтому спасибо большое. Спасибо большое нашим зрителям. Напомню, что сегодняшний круглый стол состоялся в продолжении конференции «Глобальный кризис». Это уже касается каждого. Сегодня мы вновь подняли критически важные темы для всего человечества. То, что вчера казалось нам невозможным, сегодня уже происходит, а завтра будет еще серьезнее. Объединение, как мы говорили, как мы слышали от наших спикеров сегодняшнего круглого стола, это наш единственный выход. Пришло время нам действительно осознанно, честно, с мужеством взглянуть на реальность нашего мира, который мы хотим оставить нашим детям. Пришло время нам повзрослеть, взять на себя ответственность и начать действовать сообща, как единое человечество. Мы должны четко понимать, что даже если мы перестанем производить пластик, загрязнять океаны и сократим выбросы СО2 до нуля, к сожалению, это нас не спасет. Да, мы можем и должны заботиться о нашей планете. Но сегодня ситуация такова, что пока мы чистим океаны, нарастающие катаклизмы просто не оставят нам шансов на выживание. И только изменив формат общества, потребительского, разрушительного на созидательный, где ценность жизни на первом месте, ценность жизни человека. Только в этом случае мы сможем объединить наши усилия и разработать технологии, необходимые для своевременного и достойного ответа на угрозы, восстановления разрушенных территорий и спасения от будущих катаклизмов. Сегодня у нас все еще есть шанс выжить, построить созидательное общество, мир, в котором жизнь каждого человека будет иметь наивысшую ценность. Thank you so much, Sean. Большое спасибо, Шон. Да, действительно, благодаря людям из более чем 180 стран мира, которые уже объединяют глобальные конференции на платформе АЛЛАТРА, все больше и больше людей узнают правду и реальный выход из ситуации. Так, уже подготовка началась к следующей масштабной конференции, которая еще глубже будет раскрыта тема экологического и климатического кризиса, а также последствия потребительского формата общества. 4 декабря 2021 года состоится международная онлайн-конференция
глобальный кризис, время. Приглашаем всех желающих не только посмотреть новую конференцию, но также, если вам интересно, принять участие и в ее подготовке организации. Прошлая конференция, которая была в июле, синхронно переводилась на 72 языка. В этот раз количество языков перевода будет еще больше, ведь уже 72 — это беспрецедентное количество, а будет еще больше. Поэтому, если вы знаете какой-либо редкий язык, мы с радостью приглашаем вас присоединиться к большой международной дружной команде синхронных переводчиков, чтобы истина звучала и на вашем родном языке. Также, если вы специалист, ученый, готовый рассказать людям правду о современной экологической и климатической ситуации, или же вы просто неравнодушный человек, то, пожалуйста, пишите на наш адрес электронной почты info@allatraunites.com info@allatraunites.com для участия в международных круглых столах, которые посвящены конференциям. Также, если вы еще не присоединились к проекту «Созидательное общество», мы вас приглашаем посмотреть короткое видео о том, как можно присоединиться. До встречи на следующих международных круглых столах. Большое спасибо.